вечно хранящего верность, творящего суд обиженным, дающим хлеб алчущим. Господь разрешает узников, Господь подтверждает очи слепым, Господь восставляет собенных, Господь любит праведность. Господь хранит пришельцев, поддерживает сироту и вдову, а путь нечестивый извращает. Господь будет царствовать вовек. Бог твой Сион. И в рот и в род. Аллилуйя. Слава нашему Господу. Слава Господу. И самое главное, что я хотел бы, кстати, сказать в этих стихах, что Господь, Господь блажен тот, кому помощник Бог, у кого надежда на Господа Бога. Вы знаете, это как бы он начинался, не начинался этот псалом, но с пятого стиха, что блажен, кому помощник Господь. Блажен человек, который уповает на Господа и у которого помощник Господь, который надеется на Бога и говорит, Господь, ты мне помощник. Господь, ты мое упование. Господь, ты моя надежда. И главное, ты, Господь, Отец, ты, вот это знаете, не уповать, да, конечно, Господь посылает людей, посылает кого-то, благословляет через людей, через Слово Свое, Аллилуйя. Но самое главное, чтобы человек всегда уповал на Господа, а не на человека. А Господь пошлет, человека, которого надо. Самое первое Бог, а не на человека. Знаете, самое главное Господь. Чтобы мы это понимали. Что самое прежде всего на земле мы смотрим на Иисуса Христа и упываем только на Него. А Господь знает, кого послать. Может с другого Орла приехать, я Аллилуйя, благослови. Для Бога это... Нету ничего невозможного. Просто Господь может и через неверующего прийти, Он хочет благословить. Слава Богу. Сколько таких случаев, сколько есть. Слава нашему Богу. А сейчас давайте поднимемся на...